Всем привет! Peugeot 307, замена ступичного подшипника. Подшипник. Как слышите, вот такое состояние. Так, для того, чтобы поменять ступ... ступичный подшипник, подшипник стоит в поворотном кулаке. В первую очередь стопорим автомобиль, подпорник под колеса, страховка под машину и головка на 36 подойдет Откручиваем на опущенной машине ступичную гайку После этого поднимаем машину Для того, чтобы снять поворотный кулак Нужно открутить нижнюю шаровую Тормозной суппорт, две звезды Рулевой наконечник И саму стойку, два болта Так, забыл сказать Откручиваем шестигранник, чтобы снять тормозной диск и датчик АБС. Так, поворотный кулак снят. Вот он. Снимаем датчик АБС, Откручиваем болт и чистим место под стопорное кольцо и снимаем его. Так, снял датчик АБС шестигранник на 5 снимать аккуратно, немножко подбивать и расшевелить его, и он достанется. Стопорное кольцо. Стопорное кольцо перед тем, как снимать ударами вот так и вот так расшевелите его, чтобы оно смогло сжаться. После этого сжимайте и доставайте. Так, замутил вот такую конструкцию. Выдавливаем внутреннюю часть. Вот эту, куда колесо крепится. Конструкция хоть и стрёмная, но работает. Теперь переворачиваем поворотный кулак и выдавливаем подшипник уже с другой стороны. После этого Збиваем внутреннюю обойму подшипника. Вот, выпрессовал подшипник. Очищаем посадочные места и смазываем графиткой. Вот подшипник. Если кому надо. Вот подшипник сам. Магнитным кольцом вовнутрь, чтобы АБС считывала скорость. Так, запрессовываем. Так, подшипник на месте. Ставим стопорное кольцо. После этого переворачиваем. Подлаживаем под подшипник подходящего диаметра болванку. И после этого запрессовываем уже сверху вот эту штуковину. Продолжаем запрессовку. Вот такая конструкция получается. Главное в тулочку какую-нибудь поставьте снизу, чтобы при запрессовке сам подшипник внутренняя часть не вывалилась. И все ровненько ставим и запрессовываем. Ну вот, подшипник на месте. Чистим, смазываем место для датчика АБС, чтобы в дальнейшем было его легко снять. Вот так. Так, Заодно, пока все снято, поменяем пыльник на шаровой. Потому что шаровая хорошая, а пыльник порванный. Еще походит. И все. Собираем все обратно. Вот еще небольшой нюанс. Стопорное кольцо ставим немножко левее, чтобы датчик АБС встал плотно и не упирался в стопорное кольцо. Поменял пыльник. при сборке обратно не ленимся чистить все соединения металлической щеткой и смазывать графиткой. Если гайка на наконечнике не закручивается, а проворачивается, то приподнимите ее донкратом и будет счастье. Все, закончил менять подшипник, заодно поменял тормозной диск и тормозные колодки. Так, поздравляю, кто вместе со мной делает эту работу. Надеюсь, кому-нибудь это видео помогло. Все, всем пока.